Всем привет! Мне пришла новая механическая клавиатура Keychron K2 Pro. Вот, по-моему, это последняя ревизия, которая должна была быть. К сожалению, не было моих любимых синих свечей. Это на коричневых Gateron свечах, поэтому пришлось заказать отдельно синие свечи. Буду их переставлять. И это распаковка. Ни разу не пользовался этими клавиатурами. До этого у меня была китайская, на которой я сам распаивал синие свечи. Но здесь свечи вообще сменные. Так что все должно быть ништяк. Так, коробочка. Здесь инструкция. Написано гарантия. Она подключается и по проводу USB, и по Bluetooth до 3 устройств. Так, это чтобы снимать кейкапы. Написано, что... проверяйте, что пины прямые перед тем, как вставлять. Да, кстати, я проверил, здесь половина пинов кривых, так что правильно, что они это делают. Так, это дополнительные кейкапы под винду. Значит, здесь стоят маковские кейкапы. Это отверточка и съемник для свечей. И, конечно же, самая клавиатура. Какая-то макулатура. О, пец, она тяжелая. Она весит где-то 1,5 килограмма. Вот такая клава. То есть она англоязычная. Вот так она звучит. Сейчас мы один кейкап снимем. Смотрим, что под низом. Снимем мы вот эти вот маковские кейкапы. У меня не MacBook, у меня винда. Так что мы их отсюда уберем. И под ними коричневые Gateron. Я попытаюсь их снять аккуратно и продать. Может быть, чуть-чуть выручу обратно денег. Так, опа. И получается сюда вставляются вот эти товарищи. Сейчас мы одну штучку поменяем. Для этого нужен съемник. Съемничек. Как им пользоваться? Она как-то так. Тык-тык. Ну, похоже, что я все делаю правильно. Почему не снимается? О, снялся. Улетел. Так, вместо него ставим синий. Контакты надо выпрямить. Сказано в инструкции. Похоже, что вот так. Если ничего не сломаю. То есть вот так звучат оригинальные. Так звучат синенькие. В общем, буду наслаждаться. Следующий кадр будет уже как она за столом. Вот так выглядит клавиатура на рабочем столе. Она немного теряется на фоне этого гигантского монитора. Спасибо моему коллеге Аркадию за то, что дал мне его погонять. Мне надо будет его вернуть, когда он вернется. Но пока с ним очень шикарно работается. Мышка, клавиатура, ничего лишнего. Очень минималистичный рабочий стол получился. Да, и 2 лампочки в виде боковой подсветки. Эту я очень редко использую. Сейчас включил, потому что темно на улице. Вот так. Клавиатурой пользуюсь 2-ю неделю. Она мне пока очень нравится. Были небольшие нарекания вначале с распиновкой кнопок. Но эта клавиатура через Vim или Win. Она настраивается вообще любая кнопка, любое значение. Хоть на пробел включения компа, хоть там на Enter выключение, что угодно, куда угодно. Хоть кнопки мыши сюда забиндить можно. Поэтому я все настроил, и все шикарно работает. На сим все. Всем пока.